В Минске не слабый дождик начался, но мы нашли время и заехали на проспект Дзержинского в салон керамической плитки «Береза Керамика», чтобы выбрать плитку для подиума камина. Уже находимся внутри самого салона и выложили такую вот мозаику. Пасадена G, Charm GP, Modena G и еще какая-то плитка Glamour G. Формат плитки 418 на 418. Вот будем сейчас подбирать, какая больше понравится. Я думаю, что вот эта плитка понравится больше всего. Она не то что подойдет по цвету к этому кабанчику, она еще и сыграет с самим камином, потому что у камина, сейчас вы видите на экране сам камин, стенки белого цвета. Поэтому, я думаю, будет красиво. Но вы можете посоветовать, какая вам из плиток больше всего нравится. И эта плитка пойдет на наш подиум. Жду комментариев.